JMMK Pro – механическая клавиатура премиум-класса, созданная для профессионалов, геймеров и энтузиастов. У клавиатуры нет цифрового блока, а сама конструкция занимает 75% от площади стандартных моделей, что является более эргономичным. Не все мы бухгалтеры-калькуляторы. Клавиатура этого форм-фактора очень удобна для геймеров и программистов и для профессионалов набора текста. Корпус сделан из высококачественного алюминия и выпилен на станке ЧПУ. Модель выпускается в формате Baribon, то есть поставляется только корпус и материнская плата со стабилизаторами на борту. Остальные детали, свитчи и кейкапы покупаются отдельно. Минимальная задержка, которая достигается последней прошивкой Glorious Core 1.0.22, составляет около 2 миллисекунд. Клавиатура совместима с большинством Cherry MX свитчей. Поддерживаются 3-пиновые и 5-пиновые свитчи, а также поддерживается горячая замена. Клавиатура исключительно проводная, работает по интерфейсу USB-C 2.0 и поставляется с премиум кабелем в оплетке длиной 180 см. Чтобы добраться до платы, нужно раскрутить корпус и алюминиевый плейт. Для того, чтобы собрать клавиатуру, я буду использовать биту Philips PH1. Магнитный воустик скрюпэд поможет не потерять винтики. Обратите внимание, откручивать нужно очень аккуратно, чтобы не срезать грани. И хотя я откручивал аккуратно, один из винтов был слишком туго затянут с завода. Все грани срезались почти в ноль. Корпус крепится 8 винтиками. После раскручивания корпуса снимаем металлическую рамку. Теперь нужно снять плейт. Алюминиевый плейт крепится 2 винтами. Снимаем плейт и отсоединяем коннектор. Важно помнить, что под этими 2 винтами находятся заглушки, в которые затем будут вкручиваться винты. Главное, не потеряйте их. Вот так выглядит PCB-плата JMMK Pro. Теперь нужно открутить 20 винтов, 8 из которых крепят стабилизаторы. Между платой и подкладкой, или как еще называют подкладку гаскет, находятся 2 пластиковых световых рассеивателя боковых панелей. Все открученные винты видны на скрюпэде. Слева 20 винтов от платы, сверху 8 винтов корпуса, справа 2 винта и 2 заглушки от плейта. В магазине Glorious я заказал отдельный плейт из поликарбоната, так как он кардинально улучшает тактильное ощущение при печати и делает клавиатуру легче, а также уменьшает паразитные звуки.
Стабилизаторы, которые шли в комплекте, мне не подходят. Во-первых, они очень некачественные. Во-вторых, смазаны слишком сильно, из-за чего клавиши после нажатия залипают и сразу не возвращаются обратно. Конечно, это можно решить удалением лишней смазки. Но я решил проблему кардинально, купив стабилизаторы премиум класса Duroc V2. Ссылка на них будет в описании к видео. Скобы стабов позолочены, а винты сделаны из нержавеющей стали, что делает их стойкими к окислению. Перед установкой желательно смазать стабы. Я использую для смазки хаузинга из тема Crytex 250G0. Сначала смазываем внутреннюю полость хаузинга, те стенки, которые контактируют со стемом. При смазке важно не переборщить, наносим смазку тонким слоем. Для смазки скобы использую диэлектрическую смазку Permatex. Собираем стабилизатор. Для этого вставляем стем в хаузинг так, чтобы отверстие стема смотрело в противоположную сторону от винта. Затем совмещаем хаузинг и стем, и в образовавшееся отверстие вставляем скобу. После чего небольшим усилием вдеваем скобу в крепление и проверяем, правильно ли она установилась. При кручении скобы стем должен легко опускаться и подниматься на максимальную высоту. Аналогичным образом собираем оставшиеся 4 стабилизатора. Они нужны для клавиш пробел, Enter, левый Shift и Backspace. После этого нужно не забыть и удалить излишки смазки. Стабилизаторы Duroc V2 совместимы с поликарбонатовым плейтом. Я проверил, как они крепятся, сидят плотно, вставляются в плейт с небольшим усилием. Многие жаловались, что после установки стабов они выпрыгивают из плейта, и он их не держит. Как видите, в моем случае таких проблем нет. Дополнительно стабы будут крепиться винтами. Кстати, стабы нужно устанавливать на саму PCB материнскую плату, а не на плейт. Сначала нужно воткнуть Г-образные штырьки стабов в отверстие в плейте, чтобы крепление стаба зашло за отверстие и надежно держалось слева и справа, и только потом уже закручивать винты. Можно было еще сделать один мод, приклеить медицинский лейкопластырь или строительный скотч на место крепления стабилизатора, так называемый Band Aid мод. Но я этого делать не стал, потому что на плате уже с завода установлены виброгасящие прокладки. Время устанавливать свитчи. Я приобрел линейные свитчи под названием Everglide Aqua King V3. Это премиум свитчи, выполненные из прозрачного поликарбоната, который отлично пропускает свет, как вода в океане. Отсюда и название Aqua. Кроме этого, ресурс свитчи составляет более 50 миллионов нажатий. Обладая общим ходом 4 мм, эти линейные переключатели имеют более длинный ход, чем большинство других линейных вариантов, но с одинаковым постоянным сопротивлением от начала и до конца. Другие компоненты свитча включают пружину из нержавеющей стали с золотой пластиной, а также контакты из сплава золота для дополнительной прочности. Моя модель свитча имеет силу нажатия 62 грамма. Перед установкой свитч нужно развернуть так, чтобы золотая пластина смотрела вперед, то есть на верхнюю рамку клавиатуры. Также некоторые свитчи, например как этот, могут не вставляться с первого раза. Нужно выпрямить ножки.
Если с первого раза не получилось и даже выпрямление не помогло, можно взять другой свитч. Хорошо, что продавец положил в комплект несколько запасных свитчей. Клавиатура совместима с большинством Cherry MX свитчей. Поддерживаются 3-пиновые и 5-пиновые свитчи, а также поддерживается горячая замена. Это означает, что свитч можно заменять на лету, не отключая клавиатуру. Не нужно ничего выпаивать. Поддерживается Plate и PCB свитчи. Теперь устанавливаем кноп. Я заказал дополнительный в серебристом цвете. На корпусе присутствует переключатель в виде ротационного энкодера, который работает для регулировки громкости по умолчанию или для активации mute при нажатии на энкодер. Внутри он имеет полукруглую полость, которая должна совпасть с положением оси ротационного энкодера. Также он поддерживает гибкую настройку функций и перепрограммирования. Например, с помощью прошивки QMK можно запрограммировать энкодер на скролл вверх или вниз, или на повтор отмену действий. Например, если крутить энкодер в левую сторону, то мы получим undo. Если крутить энкодер в правую, то получим redo. Если сравнить плотность посадки обоих кнопов, черного и серебристого, везде присутствует небольшой люфт при отклонении кноба от своей оси, но на работу и отзывчивость это никак не влияет. GMMK Pro поддерживает технологию NKRO – неограниченное количество одновременных нажатий клавиш. Это означает, что каждая клавиша при нажатии анализируется клавиатурой индивидуально, и этому процессу получения, обработки и передачи сигналов в компьютер никак не помешают обрабатываемые одновременно сигналы от нажатия хоть 5, хоть 25 клавиш. Такие клавиатуры еще называются неблокируемыми, потому что сколько бы клавиш вы ни нажали разом, сбить с толку клавиатуру не удастся. Вот так выглядит RGB подсветка и установленные свитчи. Изначально доступно 18 режимов анимации, каждый из которых можно индивидуально настроить. Можно вообще отключить подсветку или выбрать режим, когда после нажатия на клавишу остается световой затухающий след, так называемый Trace режим. Теперь устанавливаем кейкапы. Я приобрел реплику GMK Taro R2. Цветовая палитра кейкапов – это сиреневый, желтый, зеленый и черный. Есть интересная история создания этой палитры и названия кейкапов. То есть почему кейкапы называются Таро и на некоторых легендах нарисован лимонад с пузырьками. Создатель кейкапов по имени Филипп как-то раз сидел в кафе и пил чай. Да не простой чай, а пузырьковый. Пузырьковый чай Таро – это тема этих кейкапов. Филипп однажды понял, что цвет чая ему очень нравится,
и до него дошло, что из него может получиться довольно красивый набор клавиш. Фиолетовые тона были очень хороши, но он подумал, что нужно добавить еще какой-то цвет. Осматривая кафе, Филипп увидел в чашке у окна соломинки сумасшедшего цвета, сине-зеленого и желтого. Так родился GMK Taro. Клавиатуру я буду использовать для гейминга и программирования. GMMK Pro мне очень нравится как по внешнему виду, так и тактильным ощущениям и функционалу. В следующих видео я постараюсь показать вам тест печати, и также есть мысль показать функциональные возможности софта Glorious Core.